наших и гостей, кто к нам приехал. Поэтому, но учитывая, что мы с вами находимся в преддверии э, особого события, вот э, канун женского дня 8 марта, поэтому женщины поздравляю с наступающим праздником. Дальше, я, может быть, скажу что-нибудь еще на эту тему. Если все у нас будет складываться так, как, так, как планируете вы. Поэтому наша пресс-конференция сегодняшняя. Это продолжение, собственно, того разговора, который у нас был три месяца назад. И мы тогда договорились о том, что на Московский городской голова будет раз в три месяца, по крайней мере. Вот это как крайний срок, а может быть, далее будет и чаще. Я буду встречаться с журналистами, с представителями средств массовой информации, электронных, печатных, вот, социальных сетей и так далее. Почему? Потому что я считаю, что закон об открытости власти, вот, это не просто закон, не просто положенный на бумагу и принятый в Верховном Совете. Это должно стать повседневностью в власти. И никакая власть закрываться от народа, от населения не имеет права. Поэтому доступ к публичной информации, вы знаете, еще и такой закон существует в Украине. Не везде он, правда, работает, в том числе есть проблемы и в нашем городе. Поэтому я хочу чтобы у нас было так, как в законе написано. Поэтому я вас приглашаю к разговору. Вот э, та наша встреча трехмесячной давности, она э, была больше посвящена вопросам и ответам. Ну, вот я считаю, что это правильно, потому что проходите, присаживайтесь, потому что вас интересуют конкретные вопросы. Поэтому, если будет необходимость в каком-то моем монологе или обращении к вам вот, я скажу по вашему желанию. Ну а сейчас я полагал бы предложить вам такой регламент нашей работы сегодня, чтобы мы в пределах максимум полутора часов, дабы не занимать и ваше время, вот, и у каждого из вас была возможность подготовиться и к предстоящим праздникам, а тем более у женщин есть, наверное, и другие еще хлопоты по дому, по хозяйству и по семье. Поэтому первое, о чем мне хотелось бы вам предложить, проблемы, которые в городе сегодня существуют с созывом первой сессии городского совета для того, чтобы привести городского голову к обязанностям, они существуют. Вот об этом я сейчас говорить не буду. Вот вопросы, я отвечу. Второй вопрос, который мне хотелось бы остановиться и рассказать, это ваши вопросы, а мои ответы. Третье. Это то мое распоряжение еще от декабря 2015 года, когда я впервые и первый в городе заявил о том, что мы в 2016 году будем отмечать свой день рождения. Нам будет юбилейная дата 440 лет. Всем нам вместе. Поэтому если мы разделим на 71 тысячу жителей, можете представить, насколько мы все с вами можем. Вот, и сколько у нас еще впереди предстоит много хорошего, полезного и доброго дела для вас. Ну вот это вот три основных вопроса, на которых я хотел бы сосредоточить и свои ответы. Ну, все зависит от ваших Поэтому я полагаюсь на ваше творчество и приглашаю к разговору. Дабы не терять время. Пожалуйста. Очередности нет. У нас ранжиров не было никогда при Литвищенко, когда он руководил городом вот, 90-е годы и после 2000. Игорь проходите. Вот здесь есть места, пожалуйста. Вот. Поэтому, пожалуйста, у кого что есть, в кого нет. Прошу. Точнее, я думаю, это можно. Да? Вот, вы говорили, что еще такие в данности. А я хочу спросить, снизу такой вопрос. А что мы с встречали вместе, что И мы пришли, когда был заявлен в мы встретили кого-то молодого человека из супруга, который вещал специальные вещи, Понятно. Да, был разговор у нас на, о том, чтобы где-то пресс-конференция, по-моему, должна была в в бы постель. Да, да, учитывая, что в тот период мы, как и сегодня, находимся не просто Вон Кирилл присутствовал, насколько я видел в сетях. Да, в, том, шагового, в все сетях Это было как раз то время, когда мы на Подгороднее нас пригласили горожане города Подгороднего, для того, чтобы мы походили по переходу и показали правила хождения на пешеходном как раз это было в то время. Потому что, когда я видел в средствах массовой информации, говорят о том, что там кто-то перекрывал дорогу, я считаю, что это неправильно постановка вопроса, она не юридически безграмотная, не правовая. Перекрыла дорогу милиции вместе с ГАИ. А народ Новомосковска вместе с народом подгороднего ходил по пешеходному переходу, приучая людей пересекать трассу, так как положено. Там, где знак обозначен, где зебра нарисована, Поэтому вот таким образом. Поэтому претензий к народу Новомосковска быть не может. Сразу же после этого на следующий день, с учетом той ситуации, что была у нас сложная, я тогда говорил, и Кирилл, по-моему, говорил тогда, и тем ребятам, которые мне сказали, о том, что у меня возможен выезд в Киев для решения наших проблем. Так оно и получилось. Потому что на сегодня коллизия, та, которая была и три месяца назад, вот, и четыре месяца, она не разрешена. Вот такой ответ на Поэтому я приношу извинения. Вот за то, что не смог тогда быть. Но я открыт всегда. Если есть у вас информация, поэтому я оставляю надежду, что у меня будет еще возможность к вам приехать и на ваше приглашение я обязательно приеду. Давайте повеселее, давайте так, коллеги, вы знаете, я вам что скажу. Вот люди должны дарить положительные эмоции. Это должно быть дарено лицом, улыбками, смехом, понимаете? Потому что когда говорят, что смех продлевает жизнь, мы не все отдаем себе отчета, что это действительно так. Поэтому надо вообще-то быть более таким... Но я не хочу сказать, что смешно. И смешно. Но, вы знаете, я вспоминаю просто... Я по жизни вообще-то иду так, как вам и говорю. Вот, отношу себя к категории людей, владеющих чувством юмора и умеющих понимать и распознавать его. Поэтому, когда я встречался в своей жизни со многими там людьми, в том числе и Игорь Губерман, есть такой проект, наверное, кое-кто из вас может быть слышал, видел или читал. Так вот, когда он увидел, мы ну, как-то разговаривали, он говорит, Виктор ну вы больно радостно как-то все к жизни относитесь. У вас время оптимизм, так и брыжет. Да, вот. И он мне такие слова подарил очень уникальные. Я их хочу вам тоже подарить. Мы все с вами вредные на этой земле, и придет время, когда мы будем в вечной жизни, да? Придет у парка. Так вот, когда там Всевышний встретит каждого из нас, и вот такой же вопрос он задаст и мне. И спросит Бог, никем не ставший, а да как ты жил, что смех твой значит? Я ему отвечу. Я утешал рабов уставших. И Бог закончит. Поэтому давайте мы... Жизнь надо веселее быть. Жизнь настолько задавилась сегодня украинский народ, вот, что если мы сами себе не будем создавать а вот нормальную рекреацию вокруг себя, чтобы от тебя исходило, ну, вот такие хорошие, положительные моменты, лучи. И земля будет теплее, и люди будут добрее. И, может быть, мы с вами увидим свет в конце того туннеля, о котором говорит сегодня президент быстрее. Да, пожалуйста. Скажите, группа депутатов, которая запретила власть в городе Новоморску политическим путем, обвиняет вас, что вы якобы кого-то где-то оскорбили. Я знаю, что там на вас потом надо было искать исков суд. Какая судьба этих судебных книжек? оккупационного блока, которые подавали на вас в суд. Какая судьба этих книжек? Они, они везде кричат на каждом канале, кричат, что вы кого-то оскорбили. И, и мы обратились в суд, и вот мы сейчас ищенко, судим до последней стадии. Какая судьба этих Спасибо, вопрос. <связывая> не судите, да не судим. Мы это знаем. Нас так учили. И вера наша православная, и церковь наша православная. Поэтому э, вопрос очень хороший. И спасибо за него. Вот еще, наверное, месяца два назад, еще до первого буквально заседания, до первого судебного заседания я предложил той стороне, которая написала вот эти исковые заявления в суд. Сберите, пожалуйста, не позорьтесь. Я же не исключаю, что суд может принять решение, что обратившихся вот, не будет. Ни того, ни второго, ни, ни третьего. Вот. Но спрогнозировать это было сложно, потому что э, сказать человеку тогда, что да, нет ни чести, ни совести, ни достоинства, ни деловой репутации, ну я не могу А они близко так понаписывали, что у них вот это вроде бы не стало это. Понимаете? То есть я наступил на них, я забрал их невинность. Вот. И получается, что и на сегодняшний день есть решение суда. Причем решения эти выносят разные судьи. Уже, по-моему, по более чем три депутата уже получили такие решения. И эти все иски судом подметят. Mm -hmm. То есть отказано обратившимся депутатам в вот, удовлетворении их исков. То есть, получается, оскорбление нет? Конечно нет. То, что они кричат на каждого нужного, это получается очередная провокация со стороны оккупационного. Ну получается, что у нас город какой-то такой специфический, то у нас один из кандидатов получает непотребную цифру потом на всю жизнь по итогам голосования. Понимаете, три шестерки это много, да. да. Это то потом получается, значит, что депутаты по своим своим заявлениям, чего не себя считают, что они плохие. Я, например, не считаю, что люди плохие. Я обо всем говорю, что люди хорошие. И они в том числе. Но они конкретно понаписали бумагу, которую они получили на всю жизнь решение суда. Они такие там один из продававших для информации, для журналистов, что в последнее время сказать, оккупационный блок, один из дебатов в Финку перед Новым годом совершил ДТП в пьяном виде возле базара. И до сих пор не считался, то есть просил на коленях, чтобы человек не подвал милицию, но нужно не разбираться Вот только что я, что опоздал, ко мне пришли в приемные люди, и, и туда все я об этом наслышал, но вас я думал, продавал. что это какая-то утка не, в пьяном виде, это правда причем был не меняем в в пьяном виде возле, на, э, э, не знаю, на площади совершил потрату на поэтому все это будет разбираться, к сожалению Жоба поступила человека и он не считался, то есть спросил, что что на будет там насчитали он отдал только половину суммы и считается, наверное господин народный депутат может депутатская неприкосновенность у них присутствует ну и наверное, у них есть